Жду, пока рак на горе свистнет. Часть 16. И сегодня вы мне посоветовали показать раку эту картинку. Ну окей, давайте сейчас покажем, а последующие ваши советы я принимаю только в своем телеграм-канале. Что тут написано? Бля, я таким не занимался, это фейк. Вы что, с раком? Вы серьезно? Я показал раку эту картинку, давайте теперь просто подождем. Свистнет ли он от нее? Давайте. Вам не свистит. Увидимся в следующей части. Пишите свои советы.